Bonjour, bonjour à toutes. Bonjour. Bonjour. Всем привет, всем привет. Oui. Так, вы меня все видите, слышите хорошо? Да. Да. Отлично. Послушала вроде всех, Светлана, вас только не послушала, у меня просто начался уже урок, когда вы прислали. Я еще пока, да, физически вот только закончила предыдущий. Я вас тогда, думаю, завтра с утра доберусь и спокойно уже все дослушаю. По моим комментариям из того, что я прислала, есть ли вопросы? Все понятно. Окей, замечательно. Тогда немножко начнем сразу с того, что повторяем то, что было. Итак, Ир, скажи мне, пожалуйста, что мне дает звук «э»? С крышкой, С закрытым слоем, И. Ой, что-то у меня кто-то у меня фонит. Сделайте это, что-нибудь потише чуть-чуть. Значит, с крышкой, с палкой, в закрытом слоге. Еще какое сочетание дают? И. И. Хорошо. Алин, что дает звук И? Так, его дает с ударением обычным, затем сочетание ЭР, и короткие слова из серии «мете». И короткие слова. Да, отлично. Анжелик, что происходит с буквой «э» в середине слова? Если вокруг нее стоят две согласные и две гласные. Если две согласные и две гласные, она исчезает. Она исчезает, отлично. Наташа, а что происходит с «э» в конце слова? Она не читается. Нет, она читается чуть-чуть, мы пытаемся ее прочесть, но не читаем. Да, это, кстати, то, что многие из вас почему-то забыли в домашней работе. Просто вы так с гордостью прочитали эти и. Это, кстати, у всех все получилось. Не проблема. Кому-то я сказала закрыть чуть-чуть еще сильнее, и кому-то сказала, наоборот, открыть, это, правда, реже. Вот. Но в целом разница есть, и она чувствуется, что она у вас звучит хорошо, да, но вот про «э» в конце не забывайте, пожалуйста. Я все еще вернусь чуть-чуть к небольшому опросу. Ира, а как читается сочетание «ЖН»? Н, просто. Не совсем? Не. Не, да. Да, «ЖН» это «не». Хорошо. Светлана, а что происходит с буквой «H»? Буква «H», она не читается. А она каких двух видов бывает? Мы ее глотаем и не читаем. Пропускаем. Нет? То есть либо глотаем, либо не читаем. Не, она у нас либо связывается с придыханием. С придыханием и не читаем. Да, то есть она бывает немая, бывает типа с придыханием, да, шмюэн или аж аспире, но никакого аспире у нас, конечно, аспирацион никакого не происходит. Окей. Так, что у вас еще такое спросить неприятное? Вроде нет. Самый сложный вопрос. Инна, скажи, пожалуйста, буква «Ж» когда читается как «г»? Когда после нее нет гласных «т» и «y», она читается как «г». Интересный ответ. Обычно наоборот отвечает. В смысле, что есть? Ты сказал, чего нет? В принципе, да, тоже можно. А, Ю согласная. Просто обычно говорят именно так. Окей, я не против. Хорошо, мы с вами сегодня идем сразу же говорить про еще одну ипостась с буковкой «э». Это, в общем-то, звук «э». Основной звук. Наташа, расскажи мне, пожалуйста, что такое закрытый слог, а что такое открытый? То, что я объясняла в прошлый раз. Если мы раскладываем слово на слоги, и получается слог заканчивается на согласную, тогда это закрытый. Если на гласную, значит открытый. Значит открытый. Замечательно. Вот мы, сейчас как раз и выяснили, что если у нас буква «э» попадает без всяких палок в закрытый слог, то она читается как «э», как в слове «бель». Однако, если она без всяких палок попадает в открытый слог, то она читается как «э». Например, когда вы говорите, такой грустный глагол «me», «на», нет, даже не глагол, возьмем лучше существительное, «menace».
Я тут со своими учениками читаю тексты про экологию. Там слово «menace» на каждом шагу. Значит, «menace» — это угроза. Вот если мы поделим его на слоги, у вас получается «menace». Открытый слог. Раз он открытый, заканчивается он на гласную, соответственно, мы будем читать как да, никаких палок у нас нету, читаем menace. Я вам даю в примерах, по-моему, слово «menu», ну, самое запоминающееся, да, которое большинство читает как меню, вот не меню, оно именно меню. И это очень важно. И давайте сразу же это почитаем. У вас тут есть маленькие такие столбики, да? Breton, venir, mener, semer, menace, pelouse. Анжелика, начните, пожалуйста. Breton, venir, venir, mener, semer, menace, pelouse. Pelouse. Окей, замечательно. Наташа. Breton, venir, mener, semer, menace, pelouse. Pelouse, окей. Алина. Breton, venir, mener, semer, menace, pelouse. Pelouse, хорошо. Светлана. Breton, venir, mener, ушла на оно mener, прям следите за ртом. Mener, semer, menace, pelouse. Pelouse. Pelouse, да, то есть ни в коем случае не pelouse, а pelouse. Окей, Инна. Breton, venir, mener, semer, menace, pelouse. Вот она плохая привычка, да, сразу пошла. Настя, скажи, пожалуйста, в слове mener второй слог получается закрытый или открытый? А второй это вообще правило другое. Это окончание «эр». Окей, шахмат. Понятно. Окей, Ира. Breton, venir, mener, semer, menace, pelouse. Pelouse, не оглушай, pelouse. Pelouse. Окей, хорошо, да. Про окончание «эр» помним, да, что это у нас «и». Это вот сложно на самом деле. Хорошо. Этот же звук, все тот же «э», дает мне сочетание «ю» либо «о-ю». Вот это «о-ю», я сейчас скажу просто пару слов про эту букву, она очень смешная. Я помню, на 5 курсе мы решили вдруг узнать, как она называется, потому что обычно как-то говорят «о» с «э». Наша преподавательница сказала, что называется она «о» под ручку с «э». Вот. Французы называют ее еще прикольнее, они говорят «э dans l'eau», как бы «э dans l'eau». Но при этом они ставят артикль перед этим «о», и получается, что как будто бы «э» в воде. Да? Ну, слышите, да, игру слов? Что как бы «э» в «о», но вот да, «э dans l'eau». В общем, «э-о», как хотите, так и называется. Но французы говорят «э dans l'eau». В общем, это буква, которой нет в алфавите, ну вот так вот она исторически осталась. Что сочетание «ю», что вот это вот «о-ю» читается у нас тоже всегда как «э». Ну, этой буквы «э dans l'eau», слава богу, мало, иначе мы бы совсем запутались. Я думаю, что все основные слова с ней вы, в общем-то, знаете. Давайте мы сразу почитаем вот эти следующие столбики. Bonheur, sœur, bœuf, labeur, cheveux, peu, pleurs, peur, cœur. Я обращу внимание на следующий момент. Смотрите. Но если уж быть совсем-совсем дотошной и занудной, то вообще-то звук «э» есть открытый, а есть «ы» закрытый. Но это настолько тонкость, прямо реально очень тонкость. И она у вас, как правило, автоматически идет. И если забивать этим голову, не советую. То есть, когда понять, когда там он более такой более и когда он более то есть просто рот прикрываем. Да, открытый-закрытый звук, это все просто, это открытый рот или закрытый рот. Когда у вас в конце слова, например, как в слове «peu» или «cheveux», в конце слова всегда хочется рот закрыть, потому что говорить «peu» как-то неудобно, а вот «peu» удобнее, чем «peu». Просто вопрос удобства. А, например, тот же самый «labeur», «pleur» удобнее открыть рот.
То есть в конце слова, если у вас этот звук попадает, ну, просто чуть прикройте рот. Но я сейчас не буду сильно на это обращать внимание, но вот знаете, что есть такая штука. В конце слова он более закрываете рот. А в середине не бойтесь сделать его прямо открытым. Такой bonheur, sœur, bœuf. Да, пусть он прямо такой будет на распев, да. Алин, давайте вы. Настя, подожди, вопрос. А вот здесь должно было быть слово «вода» в качестве примера? Или нет? Вода так это ло. Это о. Там о вообще, да, о мы еще, там глубокое о. До него мы еще дойдем. Алин, давайте. Bonheur, sœur, bœuf, labeur, cheveux, peu, pleurs, cœur. Ага, я хочу вас попросить немножко labeur, pleur протянуть, более открыто сделать. Labeur, pleur. Хорошо, да. Не любите прям тянуть звуки. Вот, но хорошо, Да. звучит четко, да. Инна. Bonheur, sœur, bœuf, labeur, cheveux, peu, pleurs, cœur. А вот тебя как раз наоборот попрошу сказать peu, более закрытое, peu. Да, хорошо. Peu. Анжелика. Bonheur, sœur, bœuf, labeur, cheveux, peu, pleurs, cœur. Ага, а тоже попрошу вас еще раз сказать peu, более закрытое, peu. Peu. Да. Прям вот челюсть там такая, как это, peu, да. Ага, Наташа. Bonheur, sœur, bœuf, labeur, cheveux, peu, pleurs, peur, cœur. Только pleur, я R не услышала, pleur. Pleur. Ага, и слово bonheur еще раз, что с ним тоже произошло, bonheur. Bonheur. Да, окей, хорошо, мне как будто что-то не услышалось. Окей, хорошо. Светлана. Bonheur, sœur, bœuf, labeur, chevaux, peu, pleurs, cœur. Ага, еще раз cheveux. Cheveux. Да, cheveux, а то я услышала chevaux. Chevaux это уже лошадь. Да, а cheveux это все еще волосы. Cheveux. Да, французский язык очень субтильный. Один не тот звук, и сразу уже не то слово получается. Ира. Bonheur. Bonheur. R читаем на конце. Bonheur. Bonheur, sœur, bœuf, labeur. Labeur. R читаем. Labeur. Labeur, cheveux, peu, pleurs, cœur. Cœur, да. Я действительно придралась к твоей R в домашней работе. Смотри, ее нужно прямо сделать такой очень нежный, да, когда ты говоришь, например, peur, cœur. Не обязательно ее прямо cœur, beurre, да, а просто peur, cœur, так вот она так проскрипела что-то, и все. Попробуй еще раз последний столбик. Pleurs, cœur. Ну, да, прям можно ее еще даже убирать, эту R. Она не должна сильно звучать. Но должна звучать. Не сильно, но чуть-чуть. Ну, да, в этом тонкость. Значит, звук R А можете дает... сказать, чем отличается «я могу» и «дурно пахнуть»? Там же типа похоже, да? Ну там будет je pue. Угу. А «дурно пахнуть» как Вот будет? это как раз je pue. Это я воняю, да. Угу. А je peux, это я могу. Je peux. Je peux, а там pue, там u. Угу. Даже, в принципе, ну, у вас сначала рот идет на да, на а там пю, он больше вот да, такой, у вас даже уголки губ по-другому работают. Это, кстати, да, любимая ошибка моих учеников, у меня половина говорит вместо «я могу», «я воняю». Или достаточно сильный глагол такой вот, ну, грубый, поэтому леди его не употребляют, как говорится. Окей, так, и, наконец, значит, звук это наше в открытом слоге, это сочетание ю либо ю, и это маленькие слова. И вот это, на самом деле, ваш просто всеобщий бич. То, что вы мне читаете, ну, не вы, но вот в общей сложности все читают как ле, де как де, вот не пойдет. Почему? Мы в прошлый раз с вами выяснили, что слова, в которых 3 буквы, как, например, там ле, ме, те, се, де, это вот закрытый э. А 2 буквы — это всегда le, de, le, me, te, se, вот это всегда
То есть от вашего неправильного звука вы делаете грамматическую ошибку. То есть это уже идет даже не ошибка в произношении, это идет ошибка грамматическая. То есть если вы мне говорите, например, там, не знаю, un groupe de garçons, да, вы мне говорите, там, группа мальчиков, un groupe de garçons, вот это правильная версия. А если вы мне говорите, прочитайте как de, я слышу des garçons. А это уже будет грамматическая ошибка, потому что там не должно быть артикль, там должен быть только предлог de. Ну, тоже там мы уходим в грамматику, но я к тому, что очень с этим осторожно. Особенно всем с итальянским языком большой привет. Слово que, которое вы мне все читаете как que, нет, оно именно que. Здесь, к сожалению, даже особо не потренируешься, потому что надо просто вот эти слова запомнить. На самом деле, был хороший пример в фильме «Криминальное чтиво», когда Траволта спрашивал, ты как по-французски Биг Мак? И он говорит, le Big Mac. Видишь? Мне сразу вспоминается, как это Джоу из «Друзей», да, учил французский. Вот, примерно. Окей, значит, у вас, давайте-ка, 3 столбика. У нас, давайте мы прям, я сейчас попрошу всех, наверное, все прочитать, потому что тут надо ставить. Итак. Œuf, leur, cheveux, heure, religieux, de, tenir, menace, fleur, levure, relever, обратите внимание, здесь выкинется из центра, producteur, jeune, œil, слово œil, глаз, вот такое вот страшное, так страшно пишется, которое les yeux, yeux, mœurs, в слове mœurs читается s. Исключение. Слово «мёрс» не самый, наверное, был умный шаг с моей стороны его сюда писать, но вот именно в слове «нравы», вот читаются это «нравы», как там «нравы» и «обычаи», вот это вот оно читается ясно в конце. Regard, bonheur, amateur, veuve, majeur. Итак, поехали. Яна. Яна, что же вы молчите? Я вообще вас сегодня не спрашиваю. Я забыла про вас, какой кошмар, извините меня, пожалуйста. Вообще, вы, да, подавайте звук. Я вчера просто уже всех выучила, наконец-то. Думаю, первый раз со мной такое, что я на втором занятии всех выучила. Давайте, начинайте. Мне полегче. Окей. Œuf, leur, cheveux, heure, religieux. Religieux, вот он открытый слог. Religieux, de, tenir, menace, fleur. Мне все их читать? Все читаем. Levure, relever, producteur, jaune, ой, cieux, mœurs, regard, bonheur, amateur. Amateur, не бойтесь R, amateur. Amateur, veuve. Donc не оглушаем, veuve. Veuve, majeur. Majeur, окей, Анжелика. Хорошо было. Œuf, leur, cheveux, heure, religieux. Еще больше religieux. Religieux. И я не слышу. Первое, religieux. Religieux. De, tenir, menace, fleur, levure, relever. Relever, закройте «и». Relever. Relever. Producteur, jeune, œil, yeux, mœurs, regard. Мягче regard. Regard, bonheur, amateur, veuve, majeur. Хорошо. Светлана? F, leur, cheveux, Только cheveux, heure, religieux, de, tenir, menace, fleur, levure, хочу R сказать. Relever. Producteur, jeune, œil. Только jeune, œil, это один звук. Jeune, œil.
Jeune, œil, все еще это один звук тоже, œil. Su, meilleur, mœurs, regarde, bonheur, amateur, veuve, majeur. Мажор, окей, хорошо. Вы делаете огромный прогресс с этой «р». Я знаю, что это очень сложно вначале. Когда у меня ученики уходят от «р» к «г», это всегда очень долгий процесс. У меня вот, я смотрю, по одной ученице это заняло практически год. Моих постоянных вот этих вот... И то, когда забывается, все равно я слышу «р». Но я там не занималась фонетикой, но я просто мозг выносила между делом. Но очень здорово, что уже на третьем занятии у вас 90% идет нормальный «р». Алина. Спасибо. œuf, leur, cheveux, heure, religieux, de, tenir, menace, fleur, levure, relever, producteur, лучше ее выгнать, relever. jaune, Relever сказать. relever, relever, producteur, jeune, œil, cieux, mœurs, regard, bonheur, amateur, veuve, majeur. Очень хорошо. Ира? Œuf. Только F. Не O, а E, да? F. Œuf, l'heure, cheveux, heure, religion, de, tenir, menace, fleur, levure, Levure, merci vu, levure. levure, relevé, producteur, jaune, œil, yeux, mœurs, regard, Merci, regard. regard, bonheur, amateur, veuve, majeur. Majeur, ok. Natacha? œuf, leur, cheveux, heure, religieux, religieux, de, tenir, menace, fleur, levure, relevé, producteur, jaune, œil, cieux, mœurs, regard, bonheur, amateur, veuve, majeur. Inna? œuf, leur, cheveux, heure, religieux, de, tenir, menace, fleur, levure, relevé, producteur. Merci, producteur, jeune, œil, yeux, mœurs, regard, bonheur. Merci, regard. Regard, bonheur, amateur, veuve, major. Major, окей, замечательно. Так, никого не забыла. Я еще раз прям извиняюсь, мне страшно неловко. И теперь поехали все вместе звуки разбирать. Вот нам нужно сегодня понять все вообще ипостаси буквы «э». Еще раз. Значит, буква «э» в конце выпадает вообще, остается призвук. В середине тоже вылетает. Дает нам «э», когда у вас «э» с крышкой, «э» с обратным ударением. Сочетание «а» и «э» в закрытом слоге. Это «э», четкое «э». И на улыбке. Это когда у вас «э» как ударение, «э» акцент aigu, да? Также окончание «эр», «з». И маленькие слова из 3 букв, а также союз «и», да, который «эт». И, наконец, звук «э», который вам дает «э» в открытом слоге. Сочетание «ю», либо «о dans l'eau», пардон, «ю». И маленькие слова из 2 букв. Вот теперь, держа вот это все в голове, я попрошу вас объяснять. То есть вы читаете столбики. Давайте по столбику каждый прочитает и объясняете. Хорошо? Прямо вот как в прошлый раз, да, вы делаете. То есть вы мне прямо каждое слово говорите, почему вы прочитали тот или иной звук. Я обращаю ваше внимание, что у вас сейчас в одном слове появится по несколько звуков. И вот это будет самое неприятное. Наташа, начни, пожалуйста. Может, тогда по полстолбика считать, а то нам не хватит объяснений на всех. Чё? Или типа ничего страшного?
Пообъяснение? Ну да, давай, ты права, да, давай по полстолбика, лучше потом еще поменяемся. Сегодня хочу, чтобы мы отчитали. Я всегда даю 2 занятия на это это очень нудно, потом мы идем намного быстрее, но это самое сложное, что есть в французском языке, потому что это палки. А с палкой вы все путаетесь, а вот как раз это позволяет палки понять. Давайте, да, по полстолбика, чтобы все успели пообъяснять, а потом просто поменяемся. Окей, ну да, давай. Так, дефит. Дефет, четче Дефет, да, дефет. Значит, первое читается закрытой, потому что, ну, как потому что с ударением, а вторая аи читается как ну, а последняя, дефет. ну, как бы, типа не читается. Эми. Первое читается как аи, а читается как потом элев. Четче элев, прямо вот рот Элев. Элев, или даже элев. Первая, потому что с ударением читается как а вторая, как с обратным ударением, читается как Дегре. Да, это слово своеобразно делится на слоги. Дегре, правильно ты поделила его, да. Да, значит, первое, потому что открытый слог, читается как и в конце с ударением читается как Как да, дегре. Так. Ну, тут бы я вообще прочитала как эльвей, но, наверное, может быть, эльвей. Но... Нет, эльвей, все правильно, ты хочешь читать, эльвей. Первое, значит, с ударением читается как вторая выпадает, и читается как Ну и menacer. Первое читается как потому что открытый слог, и читается как Хорошо, отлично. Алина. Алина, не слышно? Да, вот у меня периодически просто интернет отключается, извиняюсь, если торможу. Так, menacer. Первый открытый слог читается как последнее сочетание читается как на улыбке. Ага. И, видимо, отключился интернет. Алина. Окей. Вы тоже не видите, да? Ой. А вы меня тоже не видите все? Нет? Нет. Нет, видим, да. Я просто я смотрю, все резко замерли. О, боже, это меня. Так, Алин, вас нету? Не слышу. Так, ладно, давайте совместно Алины. Светлана, давайте. Ресет. Только ресет. Ресет. Получается между двумя гласными. Читаем как Только между двумя гласными не пойдет. Здесь открытый слог. То есть открытый слог, да? Открытый вторая слог. Почему? Она в каком слоге? Тоже. Нет, она выпадать должна. Закрытым. Она в закрытом. Да, первый открытый и закрытый. Получилось ресет. Ресте. На улыбке. В открытом. Закрытом. Закрытым. Закрытым. Внимание, да, на открытый. Ресте. Этикет. Получается на улыбке первое ударение. Но последнее не читается. А вторая? А вторая этикет. Да? Какой слог? Получается открытый. Закрытый. Этикет. Да, и когда произносится, прямо мне нужно слушать четкую разницу, что этикет, да, прямо этикет. МН. Ага, только она будет, я напоминаю, помните слово женщина? Да, я вам сказала, что получается, амне. Потому что перед двумя М читается как А.
Да. ЮР читается как на как Как и? на Как и улыбке. только, да? Как Ну, и на на улыбке. улыбке. Мгм. Леве. А со средней, да? Мне сказали, что происходит со средней, которая средняя. Выпадает она. Выпадает, да. Несмотря на то, что у вас тут две М, воспринимайте ее как одну. Поэтому она выпадает, да. Амны. Леве закрытый слог, первое Открытый. Боже, я... Открытый — это когда на гласную. Мгм. Le V делим же, да? Соответственно, открытый. Le V. Мгм, точно. И ЮР на улыбке. R на улыбке. Хорошо. Яна, следующая. Так, appeler, Аплей. Хорошо. Еще улыбнитесь в конце. Аплей. appeler. Ага. Средняя выпадает, потому что pp это как одногласная, Ага. а потом r как открытое Закрытая. Только И. Закрытый, значит, рот закрыт, да? Ваш же рот закрыт при этом И. улыбки Ну, да, ну, улыбки хотите. Да. Как хотите, так и Аплей. называйте. Вообще не важно все эти термины. Так. Il appelle. Или appelle, да, здесь вот Il как раз appelle. appelle. Почему? Здесь это в закрытом слоге. Да. Потом délicieux. Угу. Это с улыбкой, потому что палочка тут влево. Угу. Так. А ю, почему ю? Потому что и ю это ю. Буква Ö называется, да? Ю, а получается ю. Да, дает нам ю, причем оно достаточно закрытое, потому что это в конце слова, да, délicieux. Délicieux. Угу. Так, следующее у нас идет devenir. Почти, не совсем. Ага, значит, сейчас я вам скажу. Devenir. Нет. Devenir. Выпадает. Да. Точно. Так, de, потому что открытый слог. Второй выпадает. Devenir. И следующее, сейчас вам скажу. А может не скажу. Belette. Belette, да. Belette. Потому что открытый слог, а потом закрытый слог. А потом закрытый. Окей, да, остановимся. Ир, следующий давай. Так. АПЗ. Получается, АПЗ. Ага, только я слышу у тебя одинаковые звуки, я должна слышать разные. Давай еще раз, только уже, чтобы были разные. Так, сейчас. АПЗ. З, улыбнись, АПЗ. АПЗ. Получается сочетание А-И. Вот, дает звук такой. Да, вот. четче Да. И как с ударением, ну, обычным. Это закрытый, да? Ты их прям называй. Вот это очень важно проговаривать. Как бы это вам сейчас нудным не казалось, это очень полезно. АПЗ, да. АПЗ. Так, жене. Здесь получается первое с крышечкой и звук, ну как открытый, да? Еще больше челюсть. Открытый, да. Открытый, да. Вот. И на конце там получается окончание р. Да, читаем как И, да? Прям проговариваем, что читаем как Ага, следующее слово гадкое. Ну как, нет, он не гадкое, на самом деле праздник очень большой, но... Chandeleur. Ну, вообще-то как бы да. Но очень часто произносят как chandeleur. Потому что носовой звук, мы не говорили еще про носовые звуки, но воспринимайте их как гласный. И в таком случае у вас это «э» проводится в серединке. Chandeleur.
То есть она выпадает, да? Она выпадает, да, потому что «айн» дает нам «он», соответственно, мы воспринимаем его как гласный и говорим «шондлер». Шондлер это кто? Слушай, это какой-то праздник, но учитывая, что я вообще не знаю ни Ассумпсион, я кроме Ноэля ничего не выучила, я их по-русски не знаю, кто там Вознесение, кто Крещение. Вот это кто-то из вот этих праздников церковных. Ну, то есть это не персона, это праздник. А? То есть это не персона, не профессия, не род занятий. Нет, это какой-то религиозный праздник, но я просто боюсь, что я сейчас я загуглю. Я очень плохо их знаю по-русски, если честно, хотя верующий человек считаю себя, но не особо церковный. Так, это у нас День Богоматери из канделярии. Ну, видимо, да. В общем, 2 февраля, говорят, празднуют. О, скоро, смотрите. Так что да. Еще вопрос про вот «devenir». Там же корень, в принципе, «venir», но при этом «devenir». Вторая она исчезает. Там у них, ну, как в однокоренных не соблюдается сохранение вот этой вот основы одного корня. Нет, правило, оно для всех одинаковое. В французском есть правило. Есть правило, значит, вот надо по правилу. Окей. Так, окей, продолжай. Кролоте. Кролоте. Здесь, получается, будет читаться как такое, потому что открытый слог. Ну и на конце читается, потому что окончание р. То есть только больше улыбки. Да. Так. Vertueux. Vertueux, да, vertueux. Vertueux. То есть здесь получается первое, это закрытый слог, поэтому будет читаться как такое. Вот. И на конце сочетание дает нам звук Да. Хорошо. При этом такой закрытый, да, потому что в конце слова уходит. Так. Здесь у нас получается просет, да? Причем обратите внимание, да, что здесь вот как раз про что я говорила, такое он достаточно открытый, да, вот это п, а потом идет более закрытый, потому что в конце слова стоит. Это последнее правило, да, 4-е, там где «е», потому что... я не то прочитала, я уже не туда полезла, все, я пропустила это слово. Все, тогда вижу. Я дальше пошла. Не, вот последний под vertueux, потом было перу. Да, но здесь просто тогда понятно, тут 2 сочетания, поэтому они читаются как такие Как да, просто один более открытый, другой более закрытый. Я уже дальше просто пошла. Хорошо. Алин, вы здесь? Да, здесь. Ну, давайте попробуем еще раз, а то у меня пропали. Получается, précède. Первое читается как с улыбкой, второе как потому что обратное ударение. Последнее на конце не читается. Le читается как потому что открытый слог. Léger читается как первое как с улыбкой, второе как открытое, потому что ударение. Léger, да? Последнее не читается так, как на конце слова. Lettre читается как потому что закрытый слог. Так, и marraine читается как потому что сочетание и. На конце тоже не читается. На конце тоже не читается. Хорошо. Анжелика, давайте вы. Gel. Желе. А объяснять? Ой, господи, пардон. Жель читается потому что обратное ударение. Желе. Первое открытый слог, второе под ударением. Préfère. Только еще закрытие Préfère. Первое под ударением а второе обратное ударение
Préférer. Еще закрыть, а то звучит, я слышу вместо и. Préféré. Préférer. Préférer. Две первые под ударением и как Première. Première. Как раз в первом не читается, во втором читается, да? Première. Первый открытый слог Première. Второе открытый слог и как обратное ударение. Première. Dernier. Закрытый слог Dernière. Как это закрытый слог. Здесь закрытый слог, а на конце обратное ударение. Хорошо. Dernier. Окей, и тебе достается полностью первый столбик. Можешь, хотя не объясни, это полезно. Это всегда полезно. Давай. Депет. Первая вторая на конце не читается. Эме. Первая и как как Элев. Первая как поскольку ударение. Вторая обратное ударение Degré. Degré, еще больше улыбки. Degré. Первая в открытом слоге, вторая ударение обычное Élevé. Обычное ударение и вторая тоже Menacer. Открытый слог вторая на конце слова как Recette. Открытый слог и в закрытом слоге. Rester. Так, Rester, а в открытом слоге оно читается. Это закрытый. Rester. Тут какие-то неправильные слоги, поэтому закрытый. Нормальный слог. Здесь как раз логичные слоги. Rester, как в русском языке. Это в слове degré неправильные слоги в нашем понимании. У нас не всегда совпадает деление, но здесь уже я ничем вам помочь не могу. Rester, да. Этикет. Вот когда я не знала правила, я его читала правильно. Этикет. Первая потому что ударение, вторая этикет, вторая в закрытом слоге Эмне. Амне, больше там прямо. Амне. Первое, он сам как полуносовая идет. Да. Исчезает, и читается как Levé. В открытом слоге отлично. Очень хорошо. Понимаете теперь, как надо подходить к каждому слову? То есть вы реально каждое слово разбираете. И тогда вы видите, что, в принципе, да, правил очень много в французском, но они все логичны. Если вы их знаете, то у вас нет проблем с этими словами. В отличие, там, например, от вашего любимого у кого-то английского языка, да, в котором как раз правила нормального нет. Потому что можно так, можно так. В французском все хорошо. К слову о французской замечательной фонетике, вот у вас тут смешная фраза, да, le ver, ver, le ver, le ver, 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 le ver, ver, господи, сама не могу прочитать, вот, как звук-то один и тот же, а как, дома на досуге переведите, а мы с вами текст сейчас почитаем, то, что называется таким гордым словом текст, я вам его читаю один раз. И вы сейчас обращайте внимание, особенно кому я не сильно придиралась, ставьте себе интонацию, пожалуйста. Прям стрелочки рисуйте. Это значит, что перед запятой голос пойдет вверх. Итак, читаю очень медленно. Я вам читаю 2 раза. Читаю вам 1 раз быстро, 1 раз медленно. И дома я вас попрошу сделать то же самое. 1 раз прочитать очень медленно, потом раз прочитать в нормальном темпе. Même si tu veux, tu ne peux pas répéter ce que je t'ai raconté. Le sais-tu? Je préfère que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Le directeur est grossier, il ne m'aime pas et nous devons rester discrets. Более быстрый вариант, конечно, будет выглядеть примерно так. Même si tu veux, tu ne peux pas répéter ce que je t'ai raconté.
Le sais-tu? Je préfère que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Le directeur est grossier, il ne m'aime pas, et nous devons rester discrets. Это более быстрый вариант. Так быстро тоже не надо, это уже совсем тараторить. Но найдите свой темп, да, когда будете говорить уже сначала медленно, а потом более комфортно вам темпе. Ир, начни, пожалуйста. Même si tu veux, tu ne peux pas répéter ce que je t'ai raconté. Le sais-tu? Je préfère que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Le directeur est grossier. Grossier. Почему grossier? Grossier. Почему Потому что grossier? Почему окончание. читается? Ага, потому что это окончание. Окончание «р», да. Il ne m'aime pas et nous devons rester. Это получается закрытый. Да, ну да, это то, что сын выяснили как раз. Discret. Эйнштейн. Discret. Nous devons rester discret, Эйнштейн. Еще раз последнюю фразу прочти, пожалуйста. Более просто плавно. Le directeur est grossier. Il ne m'aime pas et nous devons rester discret. Значит, мне не нравится слово директор. Ты ушла на директор. А оно директор, больше «э». Директор. Да, и nous devons. Тоже ушла на «о» почему-то. Devons. Да, nous devons rester discret. Хорошо. Окей. Яна. Même si tu veux, tu ne peux pas répéter. Répéter, более закрыто сразу. Répéter. Répéter ce que je t'ai raconté. Raconter. Le sais-tu? Je préfère. Je préfère que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Придыхание не надо на «п», да? Tu ne m'appelles pas. У нас нет придыхания вообще в французском. Tu ne m'appelles pas. Нет придыхания. Вы говорите «appelle». Оно «appelle». Oh, точно. Tu ne m'appelles pas. M'appelle. Прям как m'appelle. Да, капель. Вот там. M'appelle pas. Le directeur est grossier. Il ne m'aime pas et nous devons rester devons rester discrets. Почему devons? Почему там? Devons. Да, почему? Спрашиваю, почему? Потому что открытый слог. Открытый слог, хорошо. Еще раз фразу, которую je préfère. Вот это вот. Je préfère que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Окей, хорошо. Хорошо. Мне нравится, как вы произносите. Вы просто неуверенно читаете еще, но, видимо, недавно начали, да, французский учить. Но звуки хорошо стоят. То есть гладкость, она придет. Это вот следующий пункт. Вам повезло не работать с моим мужем в эту сессию. Вот, это он все время цеплялся к тому, что, значит, у вас не гладко. Но моя свекровь музыкант, я поэтому ее выгнала одного родственника, взяла другого, вот, и поэтому она будет цепляться больше к интонациям. А вот гладкость как раз это я буду уже вместо Себастьяна, потому что обычно он к этому всегда придирается, что вот в французском все должно вот литься. Вот, но они у меня, в принципе, оба музыканты, поэтому... Окей, так, Анжелика, давайте вы. Même si tu veux, tu ne peux pas... Même si tu veux, tu ne peux pas répéter ce que je t'ai raconté. Le sais-tu? Je préfère
que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Tu ne m'appelles pas. Tu ne m'appelles pas. Le directeur est grossier. Il ne m'aime pas et nous devons rester discrets. Дискре. Окей, хорошо. Я хочу еще раз первую фразу. Почему? Потому что мне не понравилось veux и peut. Они более закрыты, да? Même si tu veux, tu ne peux pas. Même si tu veux, tu ne peux pas répéter. Ce que je t'ai raconté. Ce que je t'ai raconté. Окей, хорошо. Хорошо, очень хорошо. Будете дома работать уже над скоростью, да, чтобы оно прям вот так вот гладко, хорошо пошло. Алин, давайте вы. Même si tu veux, tu ne peux pas répéter ce que je t'ai raconté. Le sais-tu, je préfère que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Le directeur est grossier, il ne m'aime pas et nous devons rester discrets. Ага, а можно вас попросить теперь то же самое быстрее? У вас просто настолько, хорошо получается, действительно хорошо стали звуки. Давайте то же самое, но быстрее теперь. Même si tu veux, tu ne peux pas répéter ce que je te raconte. Le Когда говорим быстро, да, je préfère que. Ce que может проглатываться, да, быстрой речи. Ce que je t'ai raconté. Ce que je t'ai raconté. Le sais-tu, je préfère que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Le directeur est grossier, il ne m'aime pas et nous devons rester discrets. Очень хорошо, здорово. В быстрой речи действительно ваши в конце могут уходить, да, когда вы говорите il ne m'aime pas, да, действительно m'aime pas как одно слово звучит, да, то здесь можно, когда вы говорите медленно, тогда вы говорите действительно il ne m'aime pas. Вот, в быстрой можно il ne m'aime pas, вот это оно у вас все равно уже встало, да, то есть у вас стоит правильно, то есть оно в быстрой может чуть-чуть уходить. Очень хорошо, мне нравится, молодец. Светлана? Même si tu veux, tu ne peux pas répéter... Сразу ne peux pas. Ne peux pas répéter ce que je t'ai raconté. Donc ce que, одинаковый звук. Ce que je t'ai raconté. Ce que je t'ai raconté. Le sais-tu, je préfère que tu respectais... Respect. Не торопитесь. Лучше очень медленно. Не торопитесь. У вас у всех разный уровень французского. Нормально, что у всех разные скорости. Que tu respectes. Respecte cette règle et tu ne m'appelles pas. Ne m'appelle pas. Ne m'appelle pas. Le directeur est grossier. Il n'est même pas... Сразу подчеркните себе эти «не». Они у вас вылетают, да? Il ne m'aime pas et nous devons rester discrets. То же самое, но первую фразу давайте еще раз и без «ре». А то опять вылезли. Только я вас похвалила, у вас «ре» опять вылезли. Même si tu veux, tu ne peux pas répéter... Répéter ce que je t'ai raconté. Raconté. И давайте последнюю фразу про директора. Le directeur. Le directeur est grossier. Il n'est même pas et nous devons rester discrets. Discret, хорошо. Да, вот внимание на вот они, видимо, уже по привычке у вас идут, они неправильно, поэтому сразу на них будете обращать внимание. Ин, давай. Même si tu veux, tu ne peux pas répéter ce que je t'ai raconté. Le sais-tu? Je préfère que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Ой, папа, не торопись. Je préfère, давай еще раз эту фразу помедленнее. Je préfère que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Только еще раз. Règle и m'appelle. Прям вот прям челюсть вниз. Règle et tu ne m'appelles pas. Ага. Le directeur est grossier. Il ne m'aime pas et nous devons rester discrets. Хорошо, еще раз последнюю фразу, которая там ошиблась в «ne». Да, il ne m'aime pas, да, le directeur est grossier, il ne m'aime pas et nous devons rester discrets. Le directeur est grossier, il ne m'aime pas et nous devons rester discrets. Хорошо.
Молодец. Другое дело. Не сравнить, как я вот слышу тебя на занятии и вот сейчас. Прям, это на самом деле, да, действительно, вот что ты, что Наташу, Иру тоже, вот, ну, как с другими людьми общаюсь. Прям классно. Наташ, давай. Même si tu veux, tu ne peux pas répéter ce que je t'ai raconté. Le sais-tu? Je préfère que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Le directeur est grossier, il ne m'aime pas et nous devons rester discrets. Discret, я не читаю на конце. Discret. Да, я не читала. Discret. Да, я как будто мне показалось, что я услышала. Давай то же самое, только теперь быстрее. Même si tu veux, tu ne peux pas répéter ce que je t'ai raconté. Le sais-tu? Je préfère que tu respectes cette règle et tu ne m'appelles pas. Le directeur est grossier, il ne m'aime pas et nous devons rester discrets. Ага, в быстром темпе вылетело две вещи. Je préfère, вылетело. И respect. Да, не бойтесь вот этого вы почему-то вот все вы как будто чуть опасаетесь. Да, préfère, respect, там у нас четкое Так, я никого не забыла в этот раз, нет? Хорошо. Окей, значит, что вы делаете дома? Вы отчитываете мне все 3 столбика. Ну, как хотите. Конечно, в идеале было бы здорово, если бы вы продолжали объяснять. Ну, если совсем уже все понятно и очевидно, можете этого не делать, но мне кажется, что вообще лишний раз объяснить самому себе и окружающим, почему здесь вот тот или иной звук, это полезно. Это позволяет проговорить правила еще раз запомнить. Поэтому 3 столбика вы мне начитываете. Ну, про червяков зеленых можете тоже прочитать. Анастасия, можно вопрос? Да. Вот как раз насчет зеленых червяков. Можно разобрать вот в словах зеленый, собственно, черви и стекло? Там получается один звук, правильно? Везде один звук. Здесь у вас, ну нет, у вас здесь есть 3 звука. То есть, если медленно читать, у вас получается les, vers, vers, le vert, pardon, vers, le vert, vert. Да, давайте я переведу на всякий случай. Значит, зеленые червяки подняли, это passé simple, да, время, подняли зеленый стакан в честь, значит, зеленого червяка. Вот, значит, здесь у вас есть le, у вас здесь есть les, потому что les verts, да, и есть le vert, глагол в смысле. Так что здесь, да, но основное, конечно, И обязательно начитывайте мне вот этот текст, который même si tu veux. Хотите сразу в быстром варианте, если прям вдруг все чувствуете, получается, либо лучше в 2, один медленный и один более натуральный. Окей? Какие вопросы? Что по букве непонятно? Все ли теперь понятно? Все ли палки встали на свои места? Мне все понятно, все-таки в домашнем задании мы с объяснением или без объяснения, или объясняем сами себе? Если вы хотите объяснить, я с удовольствием послушаю объяснение. Скажем так, но если уж совсем очевидно, если прям вы сейчас сидите и думаете, господи, когда это кончится, можете не объяснять. Вот. Нет, ну всякое бывает, да, может быть, вы все это уже слышали. Но лучше, конечно, объясните. Лишний раз объяснений лишних не бывает. Окей, значит, с буквой мы разобрались. В следующий раз я просто прогоню еще раз этот текст, и мы говорим уже про другие звуки. У нас в следующий раз с вами звук и звук Е. Ну, И-то легкий, а вот с Е обычно проблемы начинаются. Вот. Я просто по программе, значит, мы с вами на этой неделе мы заканчиваем все, что касается до носовых звуков. Потом у вас будет одна практика в понедельник с носителем, и, соответственно, вторник, среда, четверг – это на отработку носовых, межгубных и просто общее повторение. И в пятницу еще одна отработка уже с носителем. Носитель женщина, да? Носитель моя свекровь, музыкант, дирижер. Это хорошо, что женщина. Вы же говорили, что лучше женщина. Да, женщина лучше. Я поэтому, честно говоря, ее, конечно, и взяла, потому что, ну, вы у меня сегодня женская группа, а так у меня иногда бывают мужчины. Их мало, конечно, но бывают они тоже. Да, носитель женщины, я поэтому, честно говоря, тоже ее взяла, ну и потому что она, честно говоря, оказалась очень противной, в хорошем смысле, ну, то есть очень придирчивой, так что это хорошо. Вот. Все, тогда до завтра.
До завтра. Спасибо, до свидания. Salut. Спасибо. Bonne До journée. свидания.